вы мы бы три дня здесь слушали канонаду и плюс попадало куда-то рядом, да, я так понимаю? Попадало, соседнего дома он нету. Все, можно ехать? Да, пожалуйста. с Богом, спасибо. Нет, четко так видно. Один, другой, третий. Я как просто... раз... Ми у селищі тоненькому, що біля Донецького аеропорту, тут залишилося дуже багато порушених будівель та автомобілів, а місцеві жителі майже повністю звідси пішли. Вон три вистріли. Ось тут на цьому самому пусторі багато вистрілів. І от з тієї сторони, бачите, вам, з тієї сторони, на тому березі. чорна така пляма? Так, ну видно, сніга, з свіжого снігу, коли обстріта тут. Добре. Ми благодійна організація патріоти України з Хмельницького, ми їздимо по всій передовій раз в неділю ми завозимо, що потрібно. Що бракує зараз в основному на передовій? От... Техніки. Та, військової. Техніки, да, військової хорошої техніки бракує. Сарешта волонтерів вже забезпечується. Повністю, так. так. Розкажіть, розкажіть, що розповідав вам про ці працювати останні два дні. Ну що, в пеклі? Були в пеклі вони. Втрати. Поранених, здається, за два дні в них 18 чоловік було поранено. Тільки в правому Так. <порок> да. – Ні. Чого? Чого там? Дуже та небезпечно. А де конкретно? На окраїні тоненька? Зараз просто ранених будуть вивозити на другу сторону і ми переміщаємося туди. Скільки там поранених? Сколько Ну Приблизительно. Когда? За какой промежуток? Ну, зараз там находится. Сейчас там раненых будет... нет, у всех эвакуировали. О, сока, думаем, мы пустые идем, скальпировающие. С, с аэропорта идем. Скажите, пожалуйста, а что там в аэропорту, где наши находятся? Где э, сепаратисты находятся? Есть ли там русские танки? Это, да. мы, мы ничего не знаем, нет информации. Какие сепаратисты? Что вы говорите, тут русские, одни русские? Они только. Одни русские. Ну как куда тяжелые да. танки? Сепаратистов там высшего образования нету, они не знают, как вот машину завести без ключа. Вы говорите, они на танках ездили? На зашли наши танки. И сейчас мы немножко отслоняем их от нас, потому что. Все в дымуху. Сейчас мы им дадим, письмо. Это наши, да? Это мы. Через две минуты двоих возле меня Это разорвало. Полосы? А с утра уже прошла информация, что э, радиоперехват, что они, русские, отказываются воевать, ехать на аэропорт. Э, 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 два автобуса и машина уходила в сторону вот. России. Там блокпосты есть. Э, один блокпост остался проект вытеснить. Потом э, ребята в этот момент начали вызывать артиллерию уже на себя. Они вызвали артиллерию на себя и тем самым пошел штурм. А и где на... ребята находились? Э, в терминале. В новом? Да. Угу. Там находились одни на вышке диспетчерской, ту, которую, говорят, завалили. Э, там были ребята мои на пожар, на пожарке, это между терминалом и диспетчерской вышкой, и на вышке находились. Угу. Соответственно, их начали оттеснять, когда это пошло, захватили много объектов. И сейчас тоже работают ребята, он постоянно захват, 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 оттесняют их подальше. А на сегодняшний момент наши где находятся, где они находятся? Наши продвинулись на очень много вперед от, от терминала. Угу. Километра два-три примерно, точно вам не скажу. Потому что визуально сторону в сторону Донецка оттесняем.